Вы когда-нибудь замечали, как легко некоторые люди понимают окружающих без единого слова? Они словно читают мысли, угадывают настроение и даже предсказывают поступки. Секрет не в магии, а в умении замечать язык тела, те самые невербальные сигналы, которые мы посылаем каждый день, даже не осознавая этого. На самом деле, слова — это лишь малая часть общения. Больше 70% информации мы передаем через жесты, мимику, позы и даже едва уловимые изменения в голосе. И если научиться замечать эти детали, можно узнать о человеке гораздо больше, чем он готов сказать вслух. Представьте ситуацию. Вы рассказываете другу что-то важное, а он кивает, но при этом его взгляд постоянно скользит по комнате, а пальцы постукивают по столу. Слова говорят «я тебя слушаю», но тело кричит «мне неинтересно». Или другой пример. На собеседовании кандидат уверенно рассказывает о своих достижениях, но его ноги плотно переплетены под стулом, а руки сцеплены в замок. Это признаки волнения, даже если голос звучит уверенно. Такие мелочи выдают истинные эмоции, и если их замечать, можно избежать обмана, улучшить отношения и даже предугадать действия человека. Один из самых явных сигналов – положение ног. Если носки смотрят в вашу сторону, человек заинтересован в разговоре. Если развернуты к выходу, подсознательно он уже хочет уйти. Так бывает на скучных вечеринках или во время неприятного разговора. Вспомните, как вы сами невольно разворачиваетесь к двери, когда хотите закончить диалог. Руки – еще один источник информации. Открытые ладони говорят о честности и доверии, а спрятанные в карманы или скрещенные на груди – о скрытности или защите. Если человек прикрывает рот рукой во время разговора, возможно, он что-то не договаривает. А если потирает веко, пытается подсознательно стереть неприятную информацию. Мимика выдает эмоции даже у тех, кто хорошо контролирует лицо. Легкий поджатый уголок губ – признак скепсиса, расширенные зрачки, искреннего интереса, а едва заметное подрагивание нижней губы – волнение. Например, если коллега говорит, что не расстроен из-за отказа, но его брови на мгновение сдвигаются вверх и вниз, это микронамик на печаль. Поза тоже многое расскажет. Если человек сидит, слегка наклонившись вперед, он вовлечен в беседу. Если откидывается назад и скрещивает руки, чувствует дискомфорт или несогласие. Вспомните, как вы сами отстраняетесь, когда кто-то говорит что-то неприятное. Даже расстояние между людьми имеет значение. Близкое расположение говорит о доверии, а если человек отодвигается, возможно, он не чувствует себя комфортно. Например, если на свидании партнер постоянно отодвигает бокал или сумочку, создавая барьер, это не самый хороший знак. Зеркальное отражение – признак симпатии. Когда два человека нравятся друг другу, они невольно копируют жесты и позы. Попробуйте в разговоре с другом изменить позу. Если через минуту он сделает то же самое, значит, контакт установлен. Долгий зрительный контакт может говорить как о сильной заинтересованности, так и о попытке доминирования. А вот частые отводы взгляда, о неуверенности или желании скрыть правду. Например, если при прямом вопросе человек смотрит вправо-вверх, он, скорее всего, придумывает ответ. Голос – тоже часть невербального общения. Дрожание, учащенный темп или неожиданные паузы выдают волнение. А монотонность может означать скуку или усталость. Вспомните, как меняется голос, когда человек врет, он становится чуть выше или неестественно ровным. И последний, но важный сигнал – это микровыражения. Они длятся доли секунды, но именно в них проявляются истинные эмоции. Внезапное подергивание брови, мгновенное сжатие губ или быстрое расширение ноздрей – все это подсознательные реакции, которые невозможно полностью контролировать. Научившись замечать эти детали, вы сможете лучше понимать людей, избегать манипуляций и строить более искренние отношения. Ведь тело никогда не врет, нужно лишь уметь его слушать. Вы наверняка замечали, что некоторые люди вызывают доверие с первых секунд, а другие – нет,
даже если говорят правильные слова. Все дело в мелочах, в том, как они держат себя, куда смотрят, как двигаются. Эти нюансы формируют первое впечатление, и его почти невозможно изменить. Например, если человек при знакомстве крепко жмет руку, смотрит в глаза и слегка улыбается, он кажется уверенным и открытым. А если его рука вялая, взгляд скользит мимо, а плечи сгорблены, подсознательно мы решаем, что ему нельзя доверять или он не заинтересован в общении. Интересно, что язык тела работает и в обратную сторону. Если начать сознательно менять свои жесты и позы, можно изменить и внутреннее состояние. Это называется «фальшивая улыбка делает тебя счастливее». Попробуйте прямо сейчас. Встаньте ровно, расправьте плечи, поднимите подбородок и улыбнитесь, даже если вам не хочется. Через минуту вы почувствуете, как настроение немного улучшилось. То же самое работает и с другими эмоциями. Если вам страшно, но вы намеренно замедляете дыхание и расслабляете руки, тревога уменьшится. Этот прием используют даже профессиональные ораторы перед выступлениями. Еще один важный момент – как люди реагируют на ваши слова. Если вы говорите что-то, что им не нравится, они могут слегка отстраниться, скрестить руки или даже прикрыть рот рукой. Это защитная реакция. Например, вы предлагаете коллеге новую идею, и он говорит: «Интересно, давай обсудим», но при этом отодвигает стул и складывает руки на груди. Скорее всего, ему не нравится ваше предложение, но он не хочет говорить об этом прямо. В таком случае можно задать открытый вопрос. «Я вижу, ты немного сомневаешься. Что тебя смущает?» Это снимет напряжение и даст честный ответ. Обратите внимание и на то, как люди трогают свое лицо. Если во время разговора человек почесывает нос, прикрывает рот или поправляет волосы, это может быть признаком нервозности. Особенно если это повторяется часто. Например, на свидании ваш собеседник то и дело касается сережки или воротника. Возможно, он волнуется или что-то скрывает. Но тут важно не переборщить с подозрениями. Иногда люди просто поправляют прическу, потому что ветер дует, а не потому что врут. Еще один любопытный сигнал – закрытые и открытые позы. Представьте, что вы сидите на стуле, широко расставив ноги и положив руки на колени. Это открытая поза, она говорит о расслабленности и уверенности. А теперь представьте, что вы скрестили ноги, руки сложили на груди и слегка сутулились. Это закрытая поза, она создает барьер между вами и окружающими. Люди бессознательно принимают такие позы в зависимости от настроения. Если на переговорах оппонент вдруг скрещивает руки, возможно, он не согласен с вашими словами. Но если он сидит, развалившись в кресле и положив руки за голову, он чувствует свое превосходство. Глаза – не только зеркало души, но и отличный индикатор лжи. Когда человек вспоминает что-то реальное, его взгляд обычно уходит вверх и влево, для правшей. А если он придумывает вверх и вправо? Конечно, это не 100% метод, но в сочетании с другими сигналами он помогает понять, когда собеседник отклоняется от правды. Например, ребенок говорит: «Я не брал конфеты», но при этом смотрит вправо и теребит край футболки. Скорее всего, он все-таки взял. Еще один важный момент – как люди держат свои вещи. Если во время разговора человек ставит сумку или телефон между вами, это создает символическую преграду. Он как бы защищается, даже если сам этого не осознает. Например, на деловой встрече клиент может поставить портфель на стол так, что он окажется между вами. Это не всегда плохо, возможно, он просто привык к порядку. Но если при этом он еще и отстраняется, стоит задуматься, комфортно ли ему. И последний совет. Всегда смотрите на совокупность сигналов. Один жест еще не показатель. Но если их несколько, картина становится ясной. Например, если человек не только скрещивает руки, но и отворачивается, и его ноги направлены к выходу, он точно не хочет продолжать разговор. Язык тела – это как секретный код, который можно расшифровать, если быть внимательным.
И чем чаще вы будете тренироваться, тем лучше станете понимать людей без слов. Попробуйте сегодня понаблюдать за окружающими, и вы увидите, сколько скрытых эмоций и мыслей можно прочитать, просто взглянув на их жесты. Вы когда-нибудь замечали, как опытные переговорщики, психологи или даже успешные продавцы каким-то особым образом чувствуют людей? Они словно видят сквозь слова, улавливая истинные намерения собеседника. Это не магия, это навык чтения микрожестов, который мы все демонстрируем ежесекундно. Давайте разберем еще несколько важных аспектов языка тела, которые помогут вам стать настоящим читателем мыслей. Обратите внимание на то, как человек держит свои ступни. Это одна из самых честных частей тела, потому что мы редко контролируем их положение сознательно. Если во время разговора носки ног собеседника развернуты в сторону, это хороший знак, он заинтересован в общении. Но если одна нога направлена к вам, а другая — к выходу, это может означать внутренний конфликт или желание поскорее закончить разговор. В бизнес-среде это особенно заметно. Когда клиент или партнер подсознательно готовится к уходу, его ноги первыми поворачиваются к двери. Интересный момент — реакция зрачков. Когда мы видим что-то приятное или интересное, наши зрачки непроизвольно расширяются. Это физиологическая реакция, которую невозможно подделать. В Древнем Китае торговцы жемчугом специально наблюдали за зрачками покупателей, чтобы понять, какие экземпляры им действительно нравятся. Вы можете использовать это знание в повседневной жизни. Если при упоминании какой-то темы у собеседника расширяются зрачки, значит, она ему действительно интересна. Особое внимание стоит уделить утечке эмоций, моментам, когда настоящее чувство прорывается сквозь социальную маску. Например, человек может говорить, что совершенно спокоен, но его пальцы нервно постукивают по столу, или он незаметно сжимает и разжимает кулаки. Эти микродвижения длятся доли секунды, но очень информативны. Вспомните, как ведет себя человек, получивший плохие новости, но пытающийся сохранить лицо. Его губы могут растягиваться в улыбке, а уголки глаз оставаться неподвижными. Очень показателен так называемый эффект расхождения, когда слова и тело говорят разное. Классический пример. Девушка утверждает, что не сердится на парня, но при этом скрещивает руки, отворачивается и стискивает зубы. В таком случае верить нужно не словам, а языку тела. Особенно это важно в деловых переговорах, когда партнер может говорить о полном согласии, но его закрытая поза и напряженные плечи выдают обратное. Забавный парадокс. Чем больше человек пытается контролировать свое тело, тем больше он выдает себя. Когда кто-то сознательно старается не делать подозрительных жестов, его движения становятся неестественно скованными. Это хорошо заметно у неопытных лжецов. Они могут сидеть слишком прямо, слишком старательно смотреть в глаза или неестественно мало жестикулировать. Напротив, искренние люди обычно ведут себя раскованно, их жесты свободны и соответствуют словам. Отдельного внимания заслуживает территориальное поведение. Каждый человек подсознательно определяет свою личную зону комфорта. Для жителей разных стран эти расстояния различаются, но принцип везде одинаков. Если собеседник вторгается в вашу интимную зону, примерно 50 сантиметров, это может говорить либо о близких отношениях, либо о попытке доминирования. Наблюдайте, как люди располагаются за столом переговоров. Тот, кто стремится занять больше пространства, раскладывает бумаги, ставит локти широко, обычно занимает лидирующую позицию. Очень информативные изменения в дыхании. Когда человек волнуется, его дыхание становится более поверхностным и частым, плечи могут подниматься. В состоянии гнева ноздри часто расширяются, а в моменты страха дыхание замирает. Эти изменения сложно контролировать, поэтому они являются надежным индикатором эмоционального состояния. Например, если во время важного разговора вы заметили, что собеседник начал дышать глубже и ровнее, возможно, он принял какое-то решение и успокоился. Особый разговор о рукопожатиях. Потому, как человек пожимает руку, можно многое понять о его характере и намерениях. Влажное рукопожатие выдает волнение, слишком сильное, попытку доминировать, а дохлая рыба
может говорить о слабохарактерности или незаинтересованности. Обратите внимание на положение ладони. Если человек подает ее ладонью вниз, он подсознательно стремится к доминированию, если ладонью вверх, занимает более подчиненную позицию. Идеальное рукопожатие, равное, сухое и умеренной силы. Интересно наблюдать за тем, как люди реагируют на стресс. В критических ситуациях появляются так называемые жесты самоуспокоения. Человек может теребить мочку уха, поправлять галстук, поглаживать себя по руке или шее. Эти движения помогают нервной системе успокоиться. Например, студент перед экзаменом может постоянно поправлять очки или крутить в руках ручку. Это его способ справиться с волнением. В деловой среде такие жесты могут выдать неуверенность человека, даже если он говорит уверенным тоном. Важно помнить, что язык тела нужно читать в контексте. Один и тот же жест в разных ситуациях может означать совершенно разное. Например, скрещенные руки могут говорить как о защитной реакции, так и о том, что человеку просто холодно. Поэтому всегда учитывайте обстоятельства, температуру в помещении, физическое состояние собеседника, культурные особенности. Лучший способ научиться точно читать язык тела – это практика. Начните с наблюдения за близкими людьми, чьи эмоции вам уже знакомы, затем постепенно переходите к малознакомым собеседникам. Самый главный секрет мастерства в чтении языка тела – развитая эмпатия. Когда вы действительно настроены на другого человека, когда искренне пытаетесь его понять, ваша способность считывать невербальные сигналы значительно возрастает. Тело никогда не врет, оно может только подсказывать. А научиться понимать эти подсказки значит получить мощный инструмент для общения, переговоров и построения отношений. Начните применять эти знания сегодня, и уже через несколько недель вы заметите, насколько точнее стали понимать окружающих. Наблюдая за окружающими, вы наверняка замечали, что некоторые жесты и позы повторяются в определенных ситуациях. Эти невербальные паттерны – настоящий кладезь информации, если знать, как их расшифровать. Давайте углубимся в более тонкие аспекты языка тела, которые помогут вам не просто понимать людей, а буквально предугадывать их мысли и намерения. Обратите внимание на то, как люди держат свои руки в состоянии покоя. Это может рассказать об их уверенности и социальном статусе. Люди, чувствующие себя хозяевами положения, часто держат руки за спиной или закладывают большие пальцы за ремень. Вспомните полицейских или военных. Их поза демонстрирует контроль и авторитет. Напротив, человек, постоянно теребящий что-то в руках или прячущий их в карманы, скорее всего, чувствует себя неуверенно. Особенно показательно положение больших пальцев. Когда они торчат из карманов, это признак уверенности, когда полностью спрятаны – признак скованности. Интересный момент. Реакция тела на неожиданные события. Когда мы слышим что-то приятное или интересное, наше тело буквально раскрывается. Плечи расправляются, грудь приподнимается, руки непроизвольно двигаются вперед. И наоборот, плохие новости заставляют нас сжиматься. Плечи опускаются, спина сутулится, голова может слегка втянуться. Эти реакции практически невозможно подделать. Они происходят на уровне рефлексов. Например, когда сотрудник узнает о повышении, его тело сразу реагирует, он становится визуально больше. А получив выговор, даже самый стойкий человек на мгновение сжимается, прежде чем взять себя в руки. Особого внимания заслуживают зеркальные жесты. Когда два человека находятся в гармонии, они неосознанно копируют позы и движения друг друга. Это явление называется изопраксия и является признаком взаимной симпатии и понимания. Поэкспериментируйте. Во время разговора с другом измените позу. Если через некоторое время он неосознанно скопирует ваше положение, это хороший знак. В бизнес-среде этот прием используют для установления рапорта. Опытные переговорщики намеренно отражают позу собеседника, чтобы создать атмосферу доверия. Очень информативные микровыражения лица, кратковременные, длящиеся 1/25, 1/5 секунды, изменения мимики, которые выдают истинные эмоции. Существует 7 базовых микровыражений: гнев, страх, отвращение, счастье, печаль,
удивление и презрение. Например, когда человек говорит, что не злится, но у него на долю секунды сжимаются челюсти и опускаются брови, это явный признак гнева. Тренировка в распознавании этих мгновенных выражений может значительно повысить вашу способность понимать истинные чувства собеседника. Не менее важны изменения голоса. Когда человек говорит правду, его голос обычно ровный, темп постоянный. Но когда приходится что-то выдумывать или скрывать, могут появляться микроизменения. Повышение тона в конце фразы, незначительные паузы, легкое дрожание. Особенно показательно, когда слова говорят одно, а интонация – другое. Например, фраза «я так рад тебя видеть», сказанная с плоской интонацией, явно противоречит своему содержанию. В таких случаях всегда верьте интонации, а не словам. Обратите внимание на то, как люди реагируют на прикосновение. Это мощный невербальный сигнал, который может многое рассказать об отношениях между людьми. Если человек отстраняется от вашего прикосновения, даже дружеского, это может говорить о дискомфорте или отсутствии доверия. Напротив, если он сам инициирует легкие касания, похлопывание по плечу, касание руки, это признак симпатии и открытости. В деловом общении этот аспект нужно учитывать особенно внимательно. В разных культурах нормы касаний сильно различаются. Особый интерес представляют территориальные маркеры, как люди обозначают свое пространство. Обратите внимание, как человек располагает свои вещи. Если он ставит телефон или папку между вами, это может быть подсознательной попыткой создать барьер. В кафе или ресторане люди часто метят территорию, раскладывая перед собой телефоны, ключи или другие личные вещи. Чем больше пространства человек занимает своими вещами, тем более уверенно он себя чувствует в данной обстановке. Важным индикатором является изменение темпа движений. Когда человек взволнован или лжет, его движения могут стать либо слишком резкими, либо, наоборот, замедленными. Например, в нормальном состоянии человек берет чашку плавным движением, но когда нервничает, это движение может стать резким или неуверенным. Особенно показательно, когда кто-то делает вид, что полностью расслаблен, но его движения неестественно замедлены. Это часто признак сознательного контроля. Не стоит забывать и о таком важном аспекте, как синхронизация дыхания. Когда два человека находятся в гармонии, их дыхание часто синхронизируется. Это можно заметить по ритмичным движениям плеч. Если во время разговора вы заметили, что ваш ритм дыхания совпадает с ритмом собеседника, это хороший знак взаимопонимания. Напротив, если дыхание собеседника резко участилось, а ваше осталось прежним, возможно, возникла какая-то эмоциональная реакция. Особенно важно учитывать культурные различия в языке тела. То, что в одной культуре считается открытой позой, в другой может восприниматься как агрессия. Например, прямой взгляд в глаза в западной культуре – признак уверенности, а в некоторых восточных культурах – проявление неуважения. Жесты также имеют разное значение в разных странах. Поэтому при общении с людьми из других культур всегда стоит заранее изучить особенности их невербального общения. Практикуя наблюдение за языком тела, важно помнить, ни один жест не следует интерпретировать изолированно. Всегда смотрите на совокупность сигналов, учитывайте контекст и обстоятельства. Настоящие эксперты в чтении людей никогда не делают поспешных выводов по одному-двум жестам. Они анализируют весь комплекс невербального поведения. И самое главное, развивайте свою интуицию. Часто наше подсознание улавливает невербальные сигналы быстрее, чем сознание успевает их проанализировать. Доверяйте этому внутреннему чутью. С практикой оно станет вашим самым надежным помощником в понимании окружающих. Вы когда-нибудь задумывались, почему некоторые люди мгновенно вызывают у нас доверие, а другие — настороженность, даже не успев ничего сказать? Все дело в тончайших нюансах невербального поведения, которые наш мозг считывает на подсознательном уровне. Давайте разберем еще более глубокие слои этого удивительного языка, который может стать вашим супернавыком в общении. Обратите внимание на эффект замирания, когда человек внезапно прекращает все микродвижения. Это древний защитный механизм, доставшийся нам от предков,
в природе замирание часто означает опасность. В современном мире так могут вести себя люди, когда слышат что-то тревожное или пытаются скрыть свою реакцию. Например, на деловых переговорах один из участников вдруг перестает покачивать ногой или постукивать пальцами. Возможно, он услышал что-то, что его насторожило. Особенно показательно движение век. Когда человек искренне улыбается, у него появляются гусиные лапки, мелкие морщинки у внешних уголков глаз. При фальшивой улыбке задействуются только мышцы рта. Более того, частота моргания – отличный индикатор стресса. В спокойном состоянии человек моргает 10-15 раз в минуту, но в состоянии волнения это число может увеличиться до 60-70 раз. Вспомните, как часто моргают люди, когда говорят неправду. Это классический признак, который используют при допросах. Интересный аспект – территориальные игры в лифтах или общественном транспорте. Обратите внимание, как люди располагаются в ограниченном пространстве. Кто-то стоит уверенно, занимая больше места, кто-то буквально сжимается, стараясь занять как можно меньше пространства. Это прямое отражение их внутреннего состояния и социальной уверенности. В офисах это особенно заметно потому, как сотрудники располагаются на совещаниях, лидеры всегда бессознательно выбирают позиции, позволяющие контролировать больше пространства. Очень информативные изменения цвета кожи. При волнении у многих людей появляется легкий румянец или, наоборот, бледность. Особенно это заметно в зоне декольте и на шее. В моменты смущения может появиться так называемый стрессовый румянец, когда кровь приливает к лицу. А в состоянии страха, наоборот, лицо часто бледнеет, так как кровь отливает к мышцам, реакция «бей или беги». Эти физиологические реакции практически невозможно контролировать сознательно. Особого внимания заслуживает язык ног во время сидения. Опытные переговорщики всегда смотрят под стол, потому что ноги часто выдают истинные намерения. Если колени собеседника направлены в вашу сторону, это хороший знак заинтересованности. Если же ноги перекрещены и отведены в сторону, возможно, человек психологически закрывается. Особенно показательно, когда верхняя часть тела сохраняет открытую позу, например, для создания видимости участия, а ноги при этом явно убегают в сторону выхода. Очень тонкий момент – микродвижение головы. Когда мы соглашаемся с собеседником, наши кивки происходят естественно и синхронно с его речью. Но когда кивки становятся слишком частыми или, наоборот, редкими и механическими, это может быть признаком того, что человек просто делает вид, что соглашается. Также обратите внимание на легкие наклоны головы. Когда мы искренне слушаем, то часто слегка наклоняем голову в сторону. Это древний жест внимания, который есть даже у животных. Не менее важны паузы подготовки. Когда человек собирается сказать что-то важное или неприятное, он часто делает небольшую паузу, может откашляться или поправить одежду. Эти микроподготовки особенно заметны, когда кто-то собирается отказать или сообщить плохие новости. Например, перед тем, как сказать «нет», многие люди слегка отводят взгляд, делают микропаузу или совершают небольшое движение назад. Особый интерес представляет эффект зеркального искажения. Когда два человека находятся в конфронтации, их тело часто принимают асимметричные позы, как бы отражая друг друга наоборот. Если один склоняется влево, другой неосознанно может склониться вправо. Это особенно заметно в спорах или напряженных переговорах. Напротив, когда люди находятся в гармонии, их позы часто симметрично совпадают. Обратите внимание на реакцию одежды, как люди поправляют свою одежду в разных ситуациях. Когда человек нервничает, он может теребить галстук, манжеты или воротник. Женщины часто поправляют прическу или сережки. Эти жесты самоуспокоения особенно заметны в стрессовых ситуациях. Но есть и обратный эффект. Когда человек чувствует себя уверенно, он может неосознанно расправлять пиджак или запонки, как бы демонстрируя свою значимость. Особенно важно учитывать динамику дистанции. В процессе общения люди неосознанно регулируют расстояние между собой. Если собеседник периодически сокращает дистанцию,
например, наклоняется вперед, это признак заинтересованности. Если же он постепенно отодвигается или ставит между вами предметы, сумку, папку, это может говорить о желании создать барьер. В романтических отношениях это особенно заметно. Симпатия всегда выражается в сокращении личного пространства. Практикуясь в чтении языка тела, помните, самый важный навык – это наблюдать за изменениями. Часто не сам жест, а то, как он меняется в течение разговора, дает наиболее ценную информацию. Человек, который сначала сидел расслабленно, а потом вдруг изменил позу при определенной теме, выдает свое истинное отношение к этой теме. Развивайте в себе невербальную внимательность, и со временем вы сможете читать людей как открытую книгу, замечая то, что скрыто от глаз большинства.